Здорово всем, с вами девочка. И сегодня я хочу объяснить проблему, почему меня так долго не было на ютубе. Во-первых, в последних, или как их там называют, я создавал трек. Вот, вы видите этот трек, да. Из-за того, что я создавал трек, меня не было на этом ютубе. Вот. Трек один не из легких, в общем. И что хотел сказать. Я его делал почти 2 долбанные недели. Вот этот трек, который состоит из 33 частей. Я его делал всего лишь, ты подумаешь, 2 или 1,5 недели, там, где-то так. У меня даже максимальное количество дорожек записано. В общем, давайте наконец-то насладимся этим говном, который я делал, которое говно на мое средний рот. Короче, не буду умничать. Поехали. И весь мой трек, как я уже сказал, состоит из 33 долбанных частей. И делал я его, повторюсь, 2 недели. Ну или где-то 1,5, что ли, я не знаю. И из-за этого у меня не было времени сделать просто видос и нормально его смонтировать. Вот и все. В общем, этот трек занял у меня дофига времени. Очень дофига свободного времени. И каждый раз, когда я приходил домой, когда я хотел просто лечь, я просто вспоминал, что у меня недоработан трек, и просто приходил и сидел над этим треком. Каждую мелкую деталь нужно было удалить, там, не знаю, добавить. Там. У меня максимальное количество дорожек, смотрите. Вот, песня содержит максимальное количество дорожек. Песня записана максимум 32 дорожки. 32. Вот эти все 32 дорожки. Вот они. Просто я так задолбался, я наконец-то сделал, я так рад. Я еще и записываю сейчас видос, это вообще жесть. Я вот недавно его закончил, примерно вчера. Сейчас несколько было попыток записать это видео. Пипец, в общем. В общем, это все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, как там говорят. Что там еще комментируйте. В общем, с вами был Димчик. Всем удачи, всем пока.